Вот такое обалденное, вкусное, аппетитное блюдо по ресторанным стандартам я сегодня сделал. Это чили конкани с чипс тортилья. Выглядит аппетитно, но это обалденно вкусно тоже. А если вы желаете узнать, как это сделал, оставайтесь на моем канале, я все покажу. Всем приветик! Добро пожаловать на мой канал, добро пожаловать на мою кухню. Сегодня я с вами поделюсь методом приготовления блюда, то, что у нас в семье любят, и мы, когда ходим в ресторан, мы очень часто заказываем. Это чили конкани на чипсах тортилья. Вот такие чипсы здесь. Мы, когда заказываем это блюдо в ресторане, это приносится большое блюдо, ставится посреди стола, и все берут чипсы потихонечку, с бокалом вина, с разговором. Это все поедается. Это интересно и в то же время очень вкусно. А что время терять, пойдем покажу, что и как я буду делать. Может быть, я подкину идею сделать то же самое, почему бы и нет. Итак, все, что мне понадобится, у меня здесь уже на столе приготовлено. Говяжий фарш, бобы, томаты в соусе, лук, чипсы, тортилья. Это кукурузные чипсы. И я решил использовать порошок чили конкани сегодня, чтобы не заморачиваться, сразу засыпать и пускай готовится. А если у вас этого порошка нету, то вам придется добавлять все специи самим. В первую очередь, что я сделаю, я сейчас порежу лук. Для этого блюда, конечно, понадобится нам тертый сыр, зеленый лук тоже и сметана. Насчет порошка, то, что я буду пользоваться, я думаю, что в наше время можно купить все в магазине. Так что, чтобы и вам не морочиться с этими, какие приправы добавлять и что добавлять, я советую вам просто купить этот порошок и добавить в фарш, как я буду делать. Потому что иногда дома на кухне хочется уменьшать работу или улегчать работу, и тогда просто такие смеси порошков, которые можно купить, уже выручают очень сильно. Итак, теперь переходим к сковородке. Здесь моя любимая сковородка. Я включаю газ под сковородкой. Добавляю масло. И нам надо лук с фаршем пережарить. Здесь у меня полкило фарша 5% жирности. Этот брикетик надо разломать, и чтобы как следует все пережарилось. Как я сказал, я буду пользоваться порошком специй уже готовым, так что я специи так сам по себе добавлять не буду. Солить тоже не буду, потому что порошок содержит соль. А когда мы все это блюдо приготовим, мы еще проверим на соль. Если понадобится, то мы еще досолим по вкусу. По нормативам полкилограмма фарша идет на 4 человека. И также вот пачка написано, то, что я буду пользоваться на 4 человека. Количество чипсов тортилья смотрите по аппетиту вашей компании. Побольше добавляете чипсы или меньше. Ну, у меня сейчас 2 упаковки приготовленные, здоровые. Но у меня еще 1 упаковка на всякий случай будет лежать. Потому что я знаю, у меня дети это любят, и если понадобится, то и другую упаковку вытащу. Как мы приготовим это блюдо, в отдельности на тарелке показывать не буду, потому что, как я вам сказал, это ставится посреди стола в одной посудине, и каждый берет оттуда. Так, теперь можно добавить сюда лук.
Так, содержимое пакета, то, что я буду пользоваться, надо растворить в воде. Так что я сейчас возьму одну чашку такую, сюда добавим содержимое пакета, воду и все перемешаем. Нам все надо пережарить сейчас, чтобы немножко схватилось коричневым цветом и закарамелизовалось. Как вы видите, в фарш с луком долил много жидкости, воды. Нам надо, чтобы это все испарилось. И тогда начнет это жариться, и тогда начнем добавлять следующие ингредиенты. Прелесть этого блюда еще то, что сейчас этот чили конкани, этот самый соус мы приготовим. И перед тем, как будем подавать, да, мы еще отправим все это в духовку с сыром. Так что, если у вас времени не будет, ждете гостей, все хотите приготовить, это блюдо можно приготовить заранее, а потом уже перед тем, как подавать на стол, займет у вас только 15 минут, все в духовке. Так, жидкость у меня здесь растворилась вся, и сейчас немножко дадим возможность поджариться. Так, на камеру не видно, как это у меня уже начинает румяниться. На этом этапе начинаю добавлять сюда следующие ингредиенты. Отправляем томаты. Сейчас бобы отцежу от воды, прополоскаем. Так. И сейчас накрою крышкой, пускай теперь минут 10-15 будет томиться, готовиться под крышкой. И тогда мы добавим болтушку порошка, то, что я сделал. Тем временем, пока там у нас все тушится потихонечку, мы порежем лук, сделаем лук со сметаной. Сметана очень хорошо идет этому блюду, потому что... Так, все, перенесем это сейчас в миску. Так. И все перемешаем в сметане. У меня здесь пачка сметаны 300 мл. Это будет достаточно. Сметана очень хорошо идет с мексиканским блюдом и к этим чипсам тортилья. То, что, честно говоря, это мексиканская кухня. Сметану мы поставим посреди стола, и каждый себе будет накладывать сколько угодно к себе на тарелочку. Можно сразу добавить в блюдо, но дело в том, что чипсы сухие, сметана мокрая, иначе у нас будет там каша образуется. Вот и все. Сейчас я накрою и отправляю это в холодильник теперь. Итак, у нас здесь хорошо все протушилось. И теперь сюда добавляю нашу болтушку, то, что я сделал, то, что порошок я развел в воде. Так. И накроем, пускай потихонечку это у нас тушится. Минут 20. В то же время всегда помешиваем и еще попробуем на соль. Если надо, то всегда соль можно добавить теперь. Потому что я не знаю, сколько соли в этом пакете. Это достаточно будет или нет. И как это у нас 20 минут протушится, выключаем газ. Но сразу же мы накрывать не будем, потому что у меня сейчас не все дома. А как я бы сказал, 15 минут перед тем, как садиться за стол, то я вам покажу, что дальше сделать. Там мы быстренько разогреем это чили конкани и отправим все это в духовку. Так что 20 минут помешиваем и выключаем газ. Итак, у меня вся семья теперь в сборе. Я сейчас включил газ под плитку под чили конкани, немножко разогреем. И в то же время у меня гриль, духовка включена, чтобы разогрелась тоже, потому что нам готовить в духовке это не надо, а нам надо только пропустить под грилью, чтобы немного сыр у нас зарумянился. В то же время, как у нас блюдо будет готово, мы сверху посыпем свежим кориандром, то, что я здесь нарезал. Теперь
Я взял форму. И высыпаем наши чипсы. В то же время у меня здесь уже пачка сыра тертого, чеддер. Так что сейчас все это приготовим. Сверху идет наших этих чипсов. Так. Итак, сейчас я с сыром сверху пройдем и отправим под гриль, чтобы это у нас сыр растворился, подрумянился. Таким образом нас всегда сервируют в ресторане это блюдо. И теперь я отправляю все в духовку, гриль в духовку, чтобы сыр у нас приготовился. Я покажу, что дальше делать. И вот такой финальный результат получается. И теперь мы сейчас немножечко так кориандром пройдем для красоты. Вот так. И здесь у меня сметанка приготовлена. Это ее подаем вместе со сметанкой. Вот такой финальный результат у меня получился. Честно говоря, я результатом очень доволен. Ставится посреди стола, и каждый берет чипс. И, в общем, или каждый может себе положить немножко на тарелочку. И здесь также у меня сметана с зеленым луком. Итак, сегодня с вами поделился еще одной идеей, что можно приготовить на ужин. А это ужин именно круг семьи, круг друзей, когда это блюдо ставится посреди стола и с вином, с бокалами вина, и каждый берет по чипсу и кушает. И в то же время идет разговор. Это блюдо мы часто заказываем в ресторане, перед тем, как заказывать основное блюдо в качестве старча. И это блюдо для нашей семьи в ресторане очень популярно, что мы можем сидеть и разговаривать, пока ждем основное блюдо. А в то же время это блюдо можно подать как основное тоже. Подается, это блюдо ставится посреди стола, и, в общем, каждый берет и кушает столько, сколько надо. Или каждый может себе на тарелочку положить вместе со сметанкой тоже. Я надеюсь, что сегодняшнее видео вам даст какую-то идею сделать то же самое, или что-то наподобие такого, почему бы и нет. А на этой аппетитной ноте хочу с вами попрощаться. Моя семья садится теперь за ужин с бокалом вина, это блюдо. А вам хочу пожелать самого наилучшего. Берегите себя, берегите друг друга. Всем крепкого здоровья, всем мирного неба, приятного аппетита и пока-пока.